Машину, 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 машину. Слышь, Слышь, говорили сегодня про все спокойно, круто, да? Какая да, наша справа. работа. Да. Помогаем Владимиру, а? ребята. Помогаем. Эвакуация а? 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 блюда пошла. Молодец. Давай, давай, кулак. Да, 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 да. Чуть, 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 давай, чуть. Чуть, чуть. Давай, чуть, -чуть, -чуть. Давай, садись, Окей. <реш> грузим это зебу это и бизона, которого вы вчера вывели с да. Динамо. В эту машину эта машина уезжает, вторую я понимаю, машину нет, мы грузим лампу. Дальше раз посмотрим, раз что пробуем. дальше. Вот, да, да, да. Понял, я без полезно Пробуем, да, без Давай вторую, Очень круто. Сейчас, секундочку. Нет, сейчас. Давай! Все, фонарик. Молодцы, молодцы, молодцы. солнце машина. Без наркоза. Без наркоза, слава богу, они спокойно зашли. Никаких э -э, наркотизирующих средств не вводили, так что все, слава Богу. И тут очень много неразорванного всего. он кассета торчит. Да, кассет очень много, очень много. Спасибо ЗСУ, они подчищают. Очень сильно подчищают, как бы нам упрощают э -э, работу. Потому что когда-то мы тут ловили оленя северного, а у него лежала мина, он через нее прыгал. Было очень, <плес> так, моторошно, так сказать. Вот, тоже <реклама> уже близко уже Видно, завезут с собой. Сейчас, возможно, надо будет покинуть территорию. Селёнок. Родители уже умерли давно, уже даже разложились трупа, он все возле них ходил, ну как бы прятался за них, искал как бы родительскую. Pomache. Go right yeah. No, they didn't left them. No, they always you be close to the body of the. Oh. Of the yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. É do galo lá de novo. Vamos <Síntos> trazer de novo, Ну, наша эвакуация уже доходит к концу. Сегодня нам дали возможность, не было обстрелов массированных таких, дали возможность закончить эвакуацию животных с Фельдванекопарка. Пусть ну, сегодня день. <laughs> 3 -3. Я знаю, что еще 70 дней нету, около 70 дней вот это все ребята, эта команда ежедневно, каждый день. Нам повезло, мы пока не погибли, но да, да. под снег. обстрелы попадали неоднократно. За время нашей эвакуации мы потеряли пятеро наших сотрудников, которые, можно сказать, героически погибли за то, чтобы наши животные оставались накормлены и ухоженные и мы потеряли пять человек которые навсегда останутся в наших в нашей памяти в наших сердцах эти люди герои с божьей помощью когда мы вернемся в экопарк думаю что мы должны увековечить этих людей Или Пацаны, уезжаем, уезжаем, уезжаем. Давай, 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 пацаны, машину, машину, машину. Машину. Машину, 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 машину. Да, отъезжай, отъезжай, отъезжай. Живые? Хорошо. Да, все, все. Хорошо, да, вот, да, вот. Не, не, нормально, все целое, да. Но не было близко слышишь, говорили сегодня про все спокойно, круто, да? Такая да, наша здорово. работа. Да. Еще чуть-чуть. Ну, Леха, стой там, стой, стой. Нет, давайте, знаете что, вот этого большого и закрывай. О, Давай. продолжается. Малышня рождается. Парк живет. Обидно, конечно. Но ничего, будет еще лучше. Да, да, да. Ну так,